ребята! На канале Мультяшки Познавашки! Ребята, вы уже готовы слушать сказку? Тогда присаживайтесь, мы начинаем! Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк и приятного вам просмотра! Мишуткин лес. Мишка, вот сластёна медвежонок, мёда взял большой бочонок, ест его мохнатой лапой, непоседа косолапый. Мишке нравится малина и душистый мёд пчелиный, летом лакомится всласть, чтоб зимою сладко спать. Медведь. Птица. Медвежонок. Дикие пчелы. Малина. Белочка. Белка ярким огоньком промелькнула за пеньком. Вдруг орех разгрызла с хрустом. Он большой и очень вкусный. Белка запасла без спешки и грибочки, и орешки. Их в дупло припрячет ловко. Будет полная кладовка. Белка. Ёж. Лисичка. Длиннохвостая лисица шубкой рыженькой гордится. Смотрят звери на красу первой модницы в лесу. Зимним днем лиса плутовка по снежку крадется ловко. Осторожно, потихоньку подбирается к зайчонку. Снегирь. Лиса, заяц, олень. У оленя есть рога для защиты от врага. Как в короне золотой ходит царь-олень лесной. На лужок в весенний день погулять пошел олень. Травку свежую жевал, у ручья в теньке лежал. Олененок. Птица. Ландыши. Волк. Очень грозен серый волк. Острыми зубами щелк. Звери прятаться бегут, ведь опасный хищник тут. На охоту в час ночной волк идет тропой лесной. Чаще нравится ему выть на полную луну. Волк. Волчонок. Сова. Летучая мышь. Луна. Пока, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик.